Щит гремит, на пороге стоит. Как прекрасно. Итак, какая-то раскроется тайна в ближайшее время вам. То, что было от вас скрыто в плане чувств, либо в плане финансов. Это удачный шанс найти решение в важных вопросах в вашей жизни. И здесь вы его находите. Вы понимаете, те, кто вам мешали, куда вы скидывали свою энергию впустую. Здесь вам приходит ясность, но все это было для того, чтобы вас подвели сейчас к тому моменту, который у вас находится, который вам принадлежит. Здесь вы пытались выйти из какого-то замкнутого круга, и у вас все получится наилучшим образом.